Всем привет, ребята! Сегодня мы играем Melon Sandbox. Ой, какой Melon Sandbox! Сегодня мы играем Мотор Депот. И просто смотрите, как я умею. Ой, дорогие мафиозники. Ой, молодые мафиозники. Ой, дорогие мафиозники. Мафиозники, да. Дорогой мафиозник, поехал он там. Дорогой мафиозник. Там. Дорогой мафиозник, штрафанули нас менты. Нет. Штрафанули нас менты. Штрафанули нас менты на тормозах. На тормозах штрафанули нас менты. Ты послушай историю мою. Фиончик дом бом, чики бим бом. Бом, чики бом бом. Бом, чики. Ой, дорогие мафиозники. Ой, дорогие мафиозники. Ой, дорогие мафиозники. Ой, дорогой мафиозник. Или дорогой здесь мафиозник? Да. Ну, если будет здесь... все, ребят, я устал петь. Давайте все. Заходим. Просто хаи. Ой, у меня копейка начинает ломаться. Да, это если что, обнова, тут копейка начинает ломаться. Блин. Не только копейка, тут все машины ломаются вот так. Так, ребят, погодите, большая пауза. Если тебе интересно, я снимаю. Ребят, давайте. Поехали менять машину. Например, какую я сейчас машину придумал. Ребят, небольшая пауза. Ребят, ни за что не догадаетесь, какую я машину взял. Смотрите. Ми-мамо, ми-ми-мо, ми-ми-мо. Ми-мамо, ми-ми-мо, ми-ми-мо. Ми-мамо, ми-ми-мо, ми-ми-мо. Да, ребят, поехали. Все, берем всех пусть моих подписчиков. Ребята, давайте едем. Нормально, я, ребят, проехал, видели? Ой, ребята, извините, что сегодня не разговариваю. Просто на КамАЗе ехать это страшно. Ребят, ну если вам понравился, то подписывайтесь на канал. С вами был Ловкий Паучок. И всем пока. Ой!